Привет. Очень надеюсь, что тебе это подойдет. Рубашка от лучшего портного Сан-Франциско. Как же она мила. Да, но она грабит нас. Как неосторожно. Куча денег, а твой револьвер в 6 футах. 8. Замечательная семейка. Привет, друзья! Меня зовут Олег, и вы на канале Киногост. «Мэверик» 1994 года – комедийный вестерн режиссера Ричарда Доннера. Номинация на премию «Оскар» за лучший дизайн костюмов 1995 года. Вообще, Ричарду Доннеру повезло с талантом снимать хорошие фильмы и безошибочно подбирать актеров для своих персонажей. Это он снял «Двух суперменов», «Омана», «Теорию заговора», 4 части «Смертельного оружия». И как вы уже, наверное, догадались, один из любимых актеров Доннера – Мел Гибсон. Доннер снял 21 фильм, и в 6 из них сыграл Гибсон. Каждому свое. Я игрок, а ты стрелок. Ты дерешься на пистолетах и, насколько я понял, весьма успешно. Если я пойду против тебя, сколько у меня шансов выиграть? Ответ – 0. У меня нет шансов. Фильм заслужил одобрение большинства критиков. Прежде всего, они отметили легкость и естественность многослойного повествования, хорошее сочетание экшена и юмора в эпизодах. Здесь очень заметна опытная рука сценариста Уильяма Голдмана и режиссера Ричарда Доннера. Комедия «Мэверик», снятая в перерыве между третьим и четвертым «Смертельным оружием», закрепила успехи Доннера и Гибсона. Это по-настоящему легкая, озорная и очень смешная комедия, где вызывает улыбку все, от мимики персонажей до нелепых ситуаций, в которые они попадают. Редкий случай по нынешним временам. Да еще у фильма есть четко прописанный сценарий, наделенный связанным содержанием и смыслом, что еще более ценно на фоне современных киноподелок. А теперь ты удовлетворишь мое желание. Как ты смеешь? Я леди! Ни за что на свете, ни за что и никогда. Даже если бы мне было 100 лет, слушай, я бы не я согласилась. не приглашаю тебя в постель. Почему? Почему? Потому что это меня пугает. Боюсь инвалидом проснуться. Но видишь ли, тебе должно быть известно, как снова сделать эту рубашку чистой. Фильм «Мэверик», актеры и роли. Мел Гибсон, Брэд Мэверик, игрок в покер, искатель приключений. Джоди Фостер, Аннабель Брэнсфорд, авантюристка. Джеймс Гарнер, Зейн Купер, маршал. Грэм Грин, Джозеф, вождь индейцев, друг Мэверика. Альфред Молина, ангел, бандит. Джеймс Коберн, коммодор Дюваль. Джеффри Льюис, Мэтью Уикер, банкир. Пол Л. Смит, русский великий князь. Макс Перлих, Джонни Хардин, стрелок. Дэнни Гловер, грабитель банка. Извините. Идем. Один из игроков в первой карточной сцене, стрелок, представляется как Джонни Хардин. Настоящий Джон Уэсли Хардин – один из самых знаменитых стрелков на Диком Западе США, убивший за свою жизнь более 40 человек. Джеймс Гарнер, игравший Зейна Купера, Купа, в оригинальном фильме 1957 года играл Бретта Мэверика. Имя Зейн Купер создано на основе фамилии актера Гэри Купера и имени Зейна Грея, автора многих популярных вестернов. В фильме можно увидеть камео многих звезд вестернов и музыки в стиле кантри, особенно во время чемпионата по покеру. В фильме «Мэверик» 1994 года присутствует очень смешная прямая отсылка к «Смертельному оружию». В одном из эпизодов банк, в котором находится Мэверик, грабит бандит с лицом Дэнни Гловера. Герои Гловера и Гибсон долго смотрят друг на друга, не понимая, где они могли друг друга видеть. А на выходе из банка грабитель произносит культовое «Я слишком стар для этого дерьма», знаменитую фразу из «Смертельного оружия». Живо! Эй! Простите? Дай сюда. Нет, не он. Черт. Нужно... Корабль, использованный для Лорен Белл, был полностью функциональным буксиром с кормовым колесом, позаимствованным из Орегонского морского музея. На роль Аннабель рассматривались Джулия Робертс, Мэг Райан и Мишель Пфайффер. Неуклюжесть героини Джоди Фостер не была прописана в сценарии изначально. В одной из своих первых сцен Фостер, после того, как герой Мела Гибсона забирает у нее зонтик,
спотыкается и падает на землю. Это не было запланировано, но так понравилось режиссеру Ричарду Доннеру, что героине Фостер немедленно прописали подобные падения в нескольких будущих сценах. Ты услышал топот копыт? Нет. Говори тише. Что там? Что ты слышишь? А? Ничего. Просто решил вздремнуть до заката. Подкрадусь к ним в темноте. Мел Гибсон и Джоди Фостер стали близкими друзьями после съемок фильма «Мэверик» 1994 года. И Мел и Джоди до сих пор любят играть в покер. Они снова работали вместе над фильмом «Бобер» 2011 года, режиссером которого была Джоди Фостер. У Мела Гибсона были специальные уроки, чтобы научиться доставать пистолет из кобуры. 25 тысяч долларов, которые были необходимы для участия в турнире, на данный момент превратились бы в 700 тысяч долларов. Убью ее. Убью. Кого? Аннабель. Как она могла обокрасть меня, когда я отправился к вам, чтобы принести себя в жертву? Ты хотел отрезать мне руки, она утащила все Что мои ты деньги. несешь? Ты успокоишься ты или нет? Вот твои деньги. Хотел посмотреть на твою реакцию. Пошутил. Не люблю, когда надо мной шутят. Брэд Мэверик Мел Гибсон, профессиональный игрок карты, собирается на чемпионат по покеру всех рек, для участия в котором необходимо собрать 25 тысяч долларов. И ему не хватает всего 3 тысяч. В ходе путешествия к выигрышу в $500 000 он планирует собрать долги со своих старых знакомых и получить необходимую сумму. Мэверик верит, что обладает сверхъестественным даром своевременно вытащить из колоды нужную карту. В городке Кристал Ривер Мэверик безуспешно пытается получить долг с хозяином местного банка Мэтью Уикера, Джеффри Льюис. Затем во время небольшой карточной игры он знакомится с аферисткой Аннабель Брэнсфорд, Джоди Фостер, и бандитом по кличке Ангел, Альфред Молина. Бандиту приходит загадочная телеграмма, предписывающая любой ценой не допустить Мэверика до участия в турнире. К путешественникам присоединяется старый маршал Зейн Купер, Джеймс Гарнер. Начинается их долгий путь на турнир, в ходе которого Мэверик сталкивается с различными препятствиями. Едва не срывается в пропасть, пытаясь остановить неуправляемый дилижанс, помогает миссионерам вернуть украденные ценности и попадает в руки индейцев. Но вождь индейцев Джозеф, Грэм Грин, оказывается старым другом Мэверика и к тому же одним из его должников. Получив свою $1000 от вождя, Брэд спешит на турнир, но попадает в руки бандитов Ангела, и ему чудом удается спастись. Мэверик прибывает в Сент-Луис к отплытию парохода. Оставшиеся $2000 Мэверик добывает в последний момент, припомнив мошенническую игру «Убей индейца» богатому русскому князю. Денег оказывается достаточно и для вступительного взноса Аннабель. Аннабель, как я могу расстаться с тобой без моего кошелька? Черт. А что мне остается делать, если ты неумелая воровка? Я очень хорошая воровка. Мне просто не повезло. В ходе покерного турнира, который проводится на пароходе, на финальный стол вышли 4: Мэверик, Ангел, Аннабель и командор Дюваль. Мэверик добивается победы, торгуя вслепую, поставив все на карту, которую он не видел, вплоть до открытия карт. $500 тысяч он не получает. Зейн Купер, угрожая оружием, скрывается с парохода вместе с деньгами. Позже выясняется, что это отец и сообщник Мэверика, понимавшего, что Ангел и другие бандиты не позволят так просто покинуть турнир с выигрышем. В финальной сцене отец спрашивает у сына, как же ему удалось вытащить нужную карту, на что Мэверик отвечает: волшебство. Впрочем, половину денег у Мэверика и Купера забирает Аннабель, неожиданно появившаяся в бане, где безоружные герои расслабились после всех трудов. У тебя оказался туз-пик. Ты не поверишь. Я твой отец, поверю. Повезло. Повезло? Это было чудо. Мэверик в значительной степени актерская картина. Ее обаяние берет начало в актерском трио Гибсона, Фостера и Гарнера, хорошо дополняющих друг друга. Гарнер, играющий роль сдержанной, чуть суховато, в духе другого своего персонажа Джима Рокфорда, как опытный партнер прекрасно оттеняет безрассудную ироничную манеру Гибсона. Фильм «Мэверик» 1994 года – один из лучших вестернов всех времен и народов. Причем вестерн не обычный, а комедийный, что выгодно выделяет его на фоне других представителей жанра. Дикий Запад показан отлично, но не мрачно и пессимистично, а жизнеутверждающим юмором, чего только стоит индеец-бизнесмен. В
Фильм «Мэверик», снятый в жанре вестерн-комедии, оказывается легким для восприятия и забавным, местами даже дурашливым, но это скорее не отрицательный момент, а большой его плюс. Всем, кто любит сыграть в покер, смотреть «Мэверика» нужно обязательно. Покер – игра очень даже интеллектуальная, нужно не только собрать выигрышную комбинацию, но и суметь прочитать соперника или элегантно его обставить с помощью хитроумного блефа, что наглядно показано героем Мела Гибсона в фильме «Мэверик». Что за испытание? Видела? Будут отрезать руку. Получит через мой труп. Их много. Ты не сможешь защитить меня. Не показывай страха, это их возбуждает. Главная удача фильма – это потрясающий дуэт Мела Гибсона и Джоди Фостер, создавший незабываемый образ симпатичной мошенницы Аннабель, которая даже ворует у главного героя так мило и беззастенчиво, что на нее невозможно злиться в принципе. Отличный вестерн, веселая комедия, захватывающие приключения, упакованный в потрясающий сценарий с огромным количеством сюжетных переворотов в одной картине замечательного режиссера Ричарда Доннера. «Мэверик» – легкая, очень динамичная история, пропитанная искрометным юмором, о том, что деньги делают с людьми. Финал удивляет зрителя сразу несколькими развязками, о которых даже не подозреваешь, несмотря на весь опыт просмотра фильмов подобного плана. Конечно, «Мэверик» не лучший фильм Доннера, но, как и любой фильм этого великого режиссера, его нужно посмотреть и желательно иметь в коллекции. И если вам нужно скоротать грустный вечер и поднять себе настроение отличным юмором и нескучным сюжетом, проведите его в компании обаятельного мошенника, отменного игрока в покер и удачливого авантюриста Бретта Мэверика. У меня теперь кое-чего не хватает. О,